Олегу 10. Он считает звезды. Он самый главный в мире астроном. На кухне гости произносят тосты. В квартире пахнет ягодным вином. На полустанке из тетрадных клеток садятся человечки в поезда. В созвездии больших десятилеток горит его, Олегова, звезда. Конечно, населенная. А как же? Вселенная не терпит пустоты. Олег однажды прилетит и скажет: вот мы, земляне, помыслы чисты, космические карты безупречны, поскольку я их долго рисовал. Особенно красиво вышел Млечный. Хотите? Я задействую штурвал и покатаю вас по Андромеде. А мама вам нальет тарелку щей. Друзья, и кстати, я прошу заметить, мы перестали воевать. Вообще. Да что нам на Земле заняться нечем? Как будто нам другого дела нет. Олегу 10. Сон его рассвечен десятками блуждающих комет. Олегу 40. Какая досада. Все говорят, расклеился, потух. Он сторож ботанического сада и грусти. Несменяемый пастух. Работы много, отдых не обещан. Для оптимизма никаких причин. Созвездие уставших биться женщин и разочаровавшихся мужчин галактики, увы, не существует. Ни завтра, ни сегодня, ни вчера. Но по ночам, как на передовую, Олег выходит на квадрат двора в кроссовках, подобающих аскету, романтику весьма не юных лет. Олег садится в старую ракету, в холодный металлический скелет. Это, правда, слишком несерьезно. И слава здесь таким и не почет. Олегу 40. Он считает звезды. Он самый глупый в мире звездочет. Из темного вселенского Замкадья, не тающих снегов и черных вод, зовут Олега Кочевые. Братья зовут, сверху смотрят на него. И дворник замечает, как над лесом, где бабки собирают череду, взмывает груда старого железа, летит и превращается в звезду. И кашляет сигналами динамик, сразу начинается гроза. Олегу что? Олег остался с нами. Ему пока им нечего сказать. Сон у Олега рваный. Неспокойный. И настроение тоже на нуле. Но будет день. Но прекратятся войны. Так где угодно. Ну, на земле.